Сестры напоминается нам священная история, как Спаситель прибыл в сторону Гергесинскую. Гергесинская країна находилась на берегу Минисорецкого озера, и город Гермеси находился на противоположной стороне города Капернаумы. сотворил много чудес в Капернауме, Спаситель, убегая от славы человеческой, пришел в Гергесинскую землю. Когда они вышли из корабля, из лодки, Спаситель и ученики Его, то их встретило двое бесловатых человек, два бесловатых мужа, которые были очень свирепые. Так что тем путем мимо них люди боялись проходить. Увидев Спасителя, они закричали, что тебе до нас Иисус, Сын Бога Вышнего. Почему ты прежде времени пришел сюда мучить нас, недалеко от этих болящих, весноватых, послай стадо свиней. И бесы просили Спасителя, чтобы Он разрешил им войти в свиное стадо. Господь сказал им, идите, я не выйду из этих двух мужей вошли в свиное стадо, стадо сбесилось и бросилось с в, в море и погибло. Пастухи, видя происшествие, поспешили в город и рассказали людям, как и что стало с бесноватыми. И люди вышли, весь город вышел в встречу спасителями. И просили жители города Гергес, чтобы Спаситель удалился с их пределов. И Спаситель вошел в лодку и прикрыл обратно в свой город Купернов. Такая священная история сегодня напоминается нам, Святой Православной Церкви. Эта история поучительна для нас. У каждого человека в жизни бывают такие э, периоды, моменты, времена, когда демоны касаются нашей души или тела. Это ужасное состояние человеческой души. Человеку становится плохо, у него плохие помысли, у него плохие чувства. Для него все темно кругом, все люди плохие, он ничем не доволен, находится в унынии, в отчаянии. И люди, большинство людей даже не подозревают, что это причиняет нам демон. Некоторые знают об этом, но... Неправильно рассуждают, они говорят, что ну Бог там где-то э, немножко отвлекся и без использовал время и коснулся меня и, и меня мучит. На самом деле в этом в этой истории говорится четко о том, что демоны без Божьего попущения даже в стадо свиней не могут войти. Тем более они не могут коснуться человека. Они просили у Спасителя разрешения войти в стадо свиней. И когда Господь сказал им идите, тогда они вошли. Другой вопрос, почему с нами так бывает? Все мы люди так устроены, что мы более удобно склонны к греху и более тугими являемся к добродетелям. Мы э, очень часто любим э, причину, а следствие этой причины мы не любим. Мы любим гордиться, мы любим осуждать других, мы обижаем других, мы отнимаем у других. И это нам даже чем-то где-то нравится. Мы любим веселиться без меры, упиваться, объедаться, распутствовать. А следствие этого мы не любим. Но то, что я упоминал, называется грех. А грех уводит человека от Бога к дьяволу. И Господь, чтобы нас остановить, чтобы показать, куда мы идем, чтобы мы поняли, что мы делаем неправильно, иногда пропускают, что дьявол касается нас. И нам тогда становится очень плохо. Мы тогда, для нас тогда не жизнь, а существование. И благоразумный человек делает вывод, что я иду не тем путем, потому что дьявол это источник зла ненависти, злобы, мрака, ужаса. А Бог является источником добра, милосердия, света и радости. Поэтому я должен повернуться, как грудный сын, и пойти к Отцу через покаяние. Этому учит нас Господь, когда попускает нам, что бесы касаются нас. Еще эта история евангельская и учит нас, что может принести человеку, если он неправильно относится к богатству. Богатство Господь дал нам для того, чтобы мы им пользовались, но не для того, чтобы оно заменило над Богом, что мы поставили богатство на первое место, а Бога на второе, на третье. Если человек делает так, если он ставит богатство во главу угла своей жизни, то он становится богопротивником. Если он не уходит от Бога, он Бога гоняется от себя. Это видно из примера этих жителей Гергесины. Они были иудеи. Они, по Моисееву закону, не имели права держать свиней у себя на земле. Так сказано в законе, что земля, значит, такое животное, как свинья, не должна находиться на твоей земле. Но они приступали к закону, разводили свиней, возможно, они кушали это мясо, возможно, не укушали, но они обогатили от этого, продавали его другим людям, и таким образом это и был их бизнес. И когда Господь... позволил демонам вийти свиньи, с стадо свиною погибло, то и жители гербисинской страны, поставившие во главу гла своей жизни розкош, роскошь, гроші, вони отказались від Христа. Вони бачили, що Христос ухрыл таке, що ніхто не може зробити. Этих больных они связывали цепями и оковами, но не разбивали оковы, разбивали цепи и без занял их, они свирепствовали, ходили обнаженные. Никто им не мог помочь, а Господь их исцелил. И это, казалось бы, должно было открыть сердце жителей, они должны сказать, иди к нам, помоги нам, мы тоже имеем свои немощи, недостатки, помоги нам исправиться. Но они сказали, уйди от нас. Потому что они боялись, что спаситель, придя к ним, еще найдет какие-то стадо. Наверное, это был не единственный стадо. И э, эти стадо уничтожат. Поэтому человек, который неправильно относится к богатству, оно для него является ядом. Если человек правильно относится к богатству, то оно для него становится средством для спасения. для духовного возрастания, потому что имея богатство, он дает бедным, он дает, он дает он больным, он строит храмы, монастыри и таким образом приобретает себе друзей на небі. Мы, дорогие братья и сестры, должны помнить, что в жизни человека... Превыше всего является и должен быть Господь. Если интерес человека приходит, сводится к тому, что он должен выбрать или Бога, или что-то другое, то человек всегда должен прийметь, выбрать первый, выбрать Бога. Тогда будет правильная жизнь наша, будет быстро правильная жизнь человека на земле. И тогда э, демоны... не будут касаться ни нашей души, ни нашего тела. Может быть, они где-то будут подходить к нам и рекать издалека. И это будет, но они не коснутся нас. Потому что на таком человеке, который превыше всего почитает Бога, который и относится к богатству как к земному, временному, которое дано человеку для временной жизни, но который человек не берет с вечность, если человек будет стараться свою жизнь строить на заповеди Божьей, которые приближают человека к Богу, то на таком человеке будет благодать Божья, он будет в радости переносить все земные испытания, трудности, складности, и будет идти тем путем, который ведет человека к вечеру жизни на небе в Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь. c'est